А давайте я вам напомню, что ваше тело – это ваше подсознание. Вот когда мы говорим, что 99% в нашей жизни – это подсознание, вот это ваше тело. Посмотрите на него, да? На его ресурсы, на его возможности и память, телесная память, генетическая память, да? Это все, что передается у нас именно через телесность. Связь наша с родом передается нам, да, через тело. Очень интересно. В этом курсе я собрала вам 2 вида практик. Первые 5 упражнений. Там есть видео, маленькие видеозаписи, которые вы можете поставить на паузу, повторить, еще раз поставить на паузу, повторить. Да, потому что первый раз точно так же. Наставник стоял перед нами, повторяя за мной. А я еще, когда я напрягаюсь, надо запомнить, начинаешь теряться. Не запоминаешь ничего. Дикий ужас. И мы когда для себя друг на друге записываем, то есть ученик делает, да, второй ученик записывает на мобильный телефон, потому что вот в этом состоянии, да, напряжения часто какие-то кусочки выпадают. 5 физических упражнений, которые вы делаете как физическое упражнение, как зарядку. Перед выходом из дома, да. Лучше всего утром, но в принципе перед выходом из дома. И получается создается вот как некое вот такое поле, которое прямо ближайшее будущее осветляет по вибрационно. Сегодня сделали, значит получили. Не сделали, значит не получили. Вот здесь нет возможности наработать надолго. Но с другой стороны, как психофизиолог, я вам могу сказать, что когда мы какую-то практику, да, вот связанную с телесными ресурсами, делаем постоянно, то она быстрее включается и дольше работает. Да? То есть, может быть, на месяц вы не наработаете, но то, что запас потом на пару дней будет, это 100%. Мы так сделаны. Что тренируешь, что развивается. Да? То есть ты только подумал потом об упражнении, а уже твое подсознание запускает все процессы на уровне да, на уровне продолговатого мозга. Сердцебиение меняется, гормональный всплеск, дыхание меняется. То есть идет уже подстройка под упражнение, хотя ты только подумал, еще даже не начал сделать. 5 упражнений, да, которые вот по 1 минуте. Подробно, расписано, видеоформат. Плюс энергетическую траекторию. Вот когда у меня был коронавирус, я ничего не делала. Я делала только эту траекторию. Почему? Потому что она повышает иммунитет. Она повышает повышает уровень адаптации организма к нагрузке внешней среды. Как с точки зрения, да, нервной системы, так и с точки зрения функциональности всех органов. То есть мы говорим о том, что это иммунитет, и это опять-таки ваш тонус, это уровень ресурсов. 1 траектория, 1 минута. Можно делать несколько раз в день. То есть почувствовали, что вам надо. Я иногда, когда еду в троллейбусе, кто-то чихнул, или начал там кашлять и так далее, то я начинаю делать эту траекторию. Потому что, получается, я автоматически тут же как бы делаю всплеск иммунной системе. Она готова. И очень часто этого достаточно просто, чтобы ты не заразился. Когда ты уже болеешь, то ты ее делаешь для того, чтобы опять-таки, да, усилить свои способности к сопротивлению организма. И чтобы болезнь прошла быстрее и с меньшими разрушениями. Это единственная траектория, которую я делала, вот просто вот тупо лежала и делала. Да. Именно потому, что я понимаю ее воздействие. В этом курсе практики по защите через ароматы есть определенные ароматы, не все, которые поднимают древнюю генетическую память и повышают, с одной стороны, иммунитет, а с другой стороны, вот это «я и есть» устойчивость. Эта древняя память, это связано с тем, что эти ароматы воспринимаются организмом как... Ой, господи, как это называется? Когда от мужчины пахнет мужчиной, от женщины женщиной. Вылетело у меня это слово. Сейчас кто-то из вас вспомнит. Феромоны, вот. Это не является феромонами, но наши рецепторы, да, у нас же есть как бы грубый нос и тонкий нос. Грубый нос
Он воспринимает яркие запахи, а вот феромоны воспринимает тоже в носу, но немножко другая система обработки. И вот есть некоторые ароматы, которые воспринимаются нашим продолговатым мозгом как феромоны. И идут по другому пути распознавания, сразу в лимбическую систему идет сразу изменение гормонального статуса у нас, как ответная реакция. И, соответственно, у нас, да, мы как бы возбуждаемся. Да, самец или самка? Защищать свою территорию или, наоборот, не интересоваться? Это неосознанные вещи, но это за 1 секунду воздействия. Не все ароматы так воздействуют. Вот те ароматы, которые как бы идут по этому пути, я вам там предлагаю с ними работать. И поскольку я занималась во многих школах, вот, и поскольку плюс я еще и психолог практически, да, то какие-то варианты психологической скорой помощи там набросаны. Вот. И я 2 года занималась перед суфийской школой, да, вот я занималась целительством. 2 года я училась на целительство, да, биоэнергетические защиты и так далее, Крымская школа СПР. И вот какие-то работающие, простые, но эффективные вещи, да, из своего опыта я вам там даю. То есть этот курс нацелен на энергетика, иммунитет, защита. Но еще раз, слово «защита» я вообще не произношу. Что мне нравится? Они все делаются без ума. То есть ум вообще не участвует. Портит будущее нам ум. Потому что, еще раз, когда мы говорим у себя слово «защита», мы вызываем из будущего неприятность. А тут получается, что вырабатываются гормоны удовольствия, неги. Начинаешь мурчать, как кошка. У тебя вообще мысли о защите не возникает. А в это самое время твоя иммунная система набирает обороты. Твоя энергетика набирает обороты. Вот это удивительно тонкое, мягкое, бережное воздействие на организм человека без насилия. Я, конечно, вот восхищена, наверное, мое восхищение никогда не закончится суфийскими практиками. И именно за счет того, что это просто знание. Вот удивительно, что знания работают лучше, чем всевозможные колдовство и магия на таком уровне. Ну, для меня все равно это магия. Это магия в том плане, что я каждый раз восхищаюсь такими простыми действиями, но точными, точечными, да, как иглоукалывание, а это энергетическое иглоукалывание. Получается, работа на самом деле по согласованию энергетических меридианов. Но через воздействие на главную гормональную систему, да, решаются все вопросы. Регенерации, восстановления, эмоции. Это то, что нам надо всегда, а особенно, я считаю, вот октябрь-ноябрь, потому что очень большой шторм. И вот мне хотелось бы вместе с вами, да, начать этот цикл все вместе делать, потому что, опять-таки, мы и так уже с вами стая, или птиц, или рыб, или еще что-то, мы уже сонастроены через цивилизацию на вот эти изменения. И нам нужно сохранять осознанность, и нам нужно сохранять свет. И коллективное поле внутри стаи помогает каждому из нас получать более мощные результаты. Потому что не складывается энергетика, умножается. Да, мне тоже когда вот когда я училась целительству и биоэнергетике, вот нам прям физики рисовали графики, что с каждым дополнительным членом групповое поле умножается энергия. В геометрической прогрессии возрастает результат у каждого, потому что выгодно заниматься некоторыми энергопрактиками в группе. Ты никогда сам не получишь такой результат, как в группе. Но с точки зрения Востока важно, чтобы группа была единомышленников, чтобы смотрела в одном направлении, чтобы делала практики одной школы, чтобы уровень ценностей, может быть, совпадал. Да? Не надо всю жизнь, вот на данном отрезке. С кем попало не ешь, да, с кем попало не общайся. Вот это все равно одно из основных таких посылов Востока всегда было. Потому что коллективное поле решает очень много. Поэтому там на самом деле очень-очень много всего.
Но если вам это очень-очень много всего не надо, все видео в тексте, я всегда на связи, да, если есть какой-то вопрос. Я сама очень люблю эти упражнения. И вот просто почему-то вылетело. Я сама себе спрашиваю, почему я их забросила. Ну, вот коронавирус, потом восстанавливаешься, потом ты, и как-то не включилась, вообще не включилась. Вот. Если вам много-много не надо, то вы берете основное. 5 упражнений суфийских перед выходом из дома и одну суфийскую траекторию, вот это биоэлектро, да, вот эта акупунктура по телу. Соединяем точки, рисуем энергетический узор. Восстанавливаем сеть меридианов энергетических. Это достаточно. Каждое упражнение 1 минуту. 5 упражнений утром 5 минут. И одно в течение дня можно делать несколько раз. По необходимости мы входим с вами в сезон простуд, да, как всегда осенних. Поэтому хороший иммунитет еще никому не навредил. Вот. Мало не просто делать практику, да. Вот я вам сказала, от какой она школы, что она делает, свои ощущения, да, ощущения других учеников или других людей, которые делают. То есть вот это осознание, что ты делаешь и для чего ты делаешь. Это очень важно. И у нас к вам еще одно предложение. Смотрите, ну, я условно назвала, да, суфийский зонтик, курс. И поскольку такое самое время его делать, да, то мы вам как подарок вообще 50% цены сняли, чтобы вам было приятно и чтобы не играться. Очень своевременно. Вот еще раз, из пространства уже вот с конца августа я слышу вот напоминание. Если думаю, да, вот пока совсем уже мне во сне так не приснилось. И, ну, уже пространство напоминает. Понимаете, я когда-то спрашивала у наставника, как понять, ты придумываешь себе или интуитивно чувствуешь? И он говорит, Алена, интуитивное чувствование – это как предложить шепотом. А можешь попить водички? А можешь пойти на стадиончик пробежаться? А может быть потянуться? Оно никогда не громкое. Оно всегда вот в виде мягкого напоминания. Вот так работает всегда пространство. Оно напоминает тебе, что сейчас самое время. Но помимо того, что у нас сложный месяц, у нас есть несколько периодов, которые хорошо бы провести вместе. Не хочется мне говорить, что это опасный. Ну, это напряженный, да. Опасный, может быть, тоже правильно, но слово «опасный» уже вызывает у нас, да, еще дополнительные какие-то галлюцинации. Нет. Мы говорим о том, что это очень мощный, очень закручивающий энергетический штопор. Да, луна охотника, кровавая луна и так далее. Мы говорим о том, что это тогда, когда, с одной стороны, очень интересно, у нас будет 2 ощущения, 2 потока. Первый поток будет ощущение, что ты в болоте или ты как муха в сиропе, что ты увязла и все как будто застыло, только ухудшается, только напрягается, ничего не меняется. А с другой стороны будет вот это очень много информационного инфицирования из окружающего поля, очень большие скачки эмоций. Эмоции – это вообще база номер 1, потому что и энергию, судьбу слить за 2 секунды можно. И самое главное, не ложиться с этим спать, признать, поговорить с собой, если там надо энергетической вот траектории поделать, прокачаться. То есть если сорвался, очень важно в состоянии разочарования себе или обиды на ком-то не засыпать. Да, то есть когда кратковременная память переходит в долговременную, очень важно в этот период сразу чиститься. Хотите, прописывайте, хотите, потанцуйте, хотите под холодный душ. Я суфийские траектории включаю, потому что они вытесняют негатив. За счет вот этой разгоряченной энергетики, да, просто негатив как пот, как вот с запахами тела, все, он просто начинает уходить.
Мы говорим о том, что задача этого периода, так как я ее понимаю, сохранить себя, сохранить осознанность, не стать марионеткой, не стать вот этим второсортной массовкой, а сохранить состояние партнерства. Да? Вот я, вот хочу, вот моя дорога жизни, да, вот собираюсь идти туда, но готова к изменениям. Да? Господи, пусть будет так, как лучше для меня. Да? Спаси и помоги. Очень сложно будет удержать не сорваться. Тут очень интересно, как пульсация. То ты во что-то веришь, что ты полностью разочаровываешься. Очень много ошибок и очень много потом негативных последствий за эти ошибки. Чем ближе мы идем к 20 числу, тем медленнее надо решать. Вообще медленнее надо решать. Потому что эмоции будут стоять в начале как мотивация к поступкам. Ты можешь сам себя распалить, да, со стороны. Твои резкие слова, твои резкие действия вызовут очень много негативных последствий. Октябрь и начало ноября – самое сложное время и самое ответственное время этого года. Это не ураганчик, это кардинальный отсев вверх или вниз, потому что Плутон, в принципе, между смертью и жизнью, да, это выбор. Вверх или вниз, будущее или прошлое, да, мы помним, будущее – это жизнь, прошлое – это смерть аллегорически, но для кого-то будет и физически. Это серьезный именно внутренний выбор. Если бы еще не бегала там Венера, можно было бы еще подумать, что дело ограничится только кармой. Нет. Венера – это ценности. Это уровень ценностей. От чего ты готов отказаться, чтобы сохранить или чтобы найти. Это уровень внутренней мотивации. И вот эта пружина, мы войдем с вами в коридор 25-го, она будет сжиматься, но она будет сжиматься уже с 18-го. Она будет сжиматься с 18-го до конца месяца и туда в начало ноября, а там посмотрим, на что мы выйдем. Есть очень интересное окно. 7 по 13 октября. Почему 7 по 13? Потому что на самом деле это окно полнолуния. 9 числа, да, полнолуние в Овне. Луна охотника, потому что что такое ценность? Какую цель ты преследуешь, да, какую дичь? И готов ли? Насколько у тебя есть умение, да, ее заполучить? На мой взгляд, все можно потом поменять. Устойчивость. Сохранить себя, сохранить устойчивость. И если хватает, если вот ты чувствуешь внутренний драйв, а он будет приходить, будущее будет стучаться. Это очень интересное полнолуние возможностей. Вот если ты внутри себя будешь чувствовать или пофигизм, или состояние конкуренции, или состояние драйва, есть смысл начать что-то новое или продвинуться. Вот к тому, кто готов, будут приходить вот эти состояния драйва. Как фактически как зачтенный экзамен. Все будет зависеть даже не от энергии, от вашего внутреннего состояния, потому что ваше внутреннее состояние будет хранить и увеличивать энергию. Потеря внутреннего состояния, потеря всего. Время иллюзии ошибок, поэтому сделали ошибки или влипли в иллюзию. Признайте перед собой. Не надо перед кем-то, перед собой. Да, посмотрела в зеркало, девочка,
ну, мы с тобой вляпались. Когда вы разговариваете с собой, как с партнером, уже психологи доказали, где-то у меня даже вырезка есть, у меня по папочкам там есть всевозможные на компьютере вырезки. Я где-то нахожу информацию, да, и мне с вырезками удобно, чем где-то потом в текстах искать. Я скрины делаю, да, и подписываю. И вот психологи выяснили, был очень интересный эксперимент, когда человек утешает себя, обращаясь к себе по имени, то гораздо короче он отпускает обиды, и гораздо быстрее он восстанавливает ресурсы. Когда он к себе как к другу обращается по имени и именно как к другу. Просто беседует с собой. На самом деле срабатывает намного иногда мягче и глубже, чем многие психологические практики. Еще раз, вот простые вещи дают абсолютную магию результата, абсолютную. Мы все ищем сложностей. Мы не верим в простоту. Нас в детстве не научили, что простота идеальна. Те, кто почувствует драйв, что вам предлагаю? Если вы готовы, что это время, когда можно что-то начать. Семью, финансы, бизнес, работу с фигурой, что угодно. Это интересное окно завершения и начинаний. Но если вы что-то собираетесь начать, прочитайте ресурсы. Помните, что вместе с окном это удивительное время ошибок. Спасибо Нептуну с Венерой, да, можно переоценить свои ресурсы. Спешки не должно быть. Почувствовали драйв? Хорошо, значит, вы на определенном уровне. Или состояние пофигизма, или состояние такой детской игры. А давай-ка я попробую. Но прежде чем сделать действительно шаг, вначале 3 раза, а лучше 7 раз отмерь, оцените свои ресурсы. Время ошибок, время иллюзий, не вляпайтесь. И мы говорим с вами о том, что, смотрите, как интересно, мы входим в штопор, но перед штопором есть фактически неделя, когда пространство дает нам самую лучшую поддержку для увеличения своей эффективности, для восстановления, для набора, для синхронизации. И это нельзя упускать. Насколько я не очень люблю, опять-таки, да, наставники меня учили, что какая погода за окном, то есть не меняя свои планы, все, но это не просто дождик, это тайфун, это цунами. Вот в моем понимании это даже не цунами, это вот именно тайфун такой. Ну, я его так ощущаю. Не как волну, а как сближающиеся стены. Давит, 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 еще давит, да, как закручивающиеся. Может быть, поэтому у меня такая ассоциация. Я предлагаю вам собраться и именно 9 числа поработать. В практиках без ума. Я предлагаю вам, чтобы мы поработали в практиках свободного тела. Да, и мы делали с вами такие практики, когда вы сидя или лежа, вы перемещаете внимание по телу, да, для того, чтобы ум был занят. Потому что когда ваш ум сравнивает вашу левую ногу, да, с вашей правой, в этот момент он не думает о том, там, какой курс финансовый и так далее. То есть он хотя бы на какие-то моменты отвлекается от вот этого бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. И тогда сверху, да, я накладываю вам какие-то образы, какие-то фразы, и они напрямую идут в подсознание как руководство к действию и очень мягко меняют внутренние программы. Плюс заодно мы, опять-таки, да, снимаем блоки вот этим мягким осознанием перевода зон по телу и улучшаем и энергетику организма, и трофику самих органов. То есть, если мы работаем с коленом, значит, лучше работает, да, синовиальная жидкость, лучше вырабатывается, связочки более эластичными становятся, если мы работаем с печенью, то, соответственно, орган. То есть трофику тех тканей, да, с которыми в данный момент мы работаем. И я хочу, чтобы мы с вами первую половину, да, вот сделали практику, вот эту телесного освобождения плюс открытие будущего, а вторую часть суфийскую практику.
очень сильную, очень мощную и очень нежную одновременно. Единство и борьба противоположностей. И я ее не давала, и я ее не собиралась давать. Как бы я ее давно знаю, но мне всегда казалось, что это для практик очень высокого уровня на выездных. Ну вот еще раз, да, мне вот вчера снился определенный сон, и я поняла, что вот на этот коридор надо дать именно эту не курсом, ничем, фиг с ним, а вот эту мощную суфийскую практику как поддержку. Я ее делаю сама вот сейчас. И многие ученики моего наставника делают ее сейчас. И вы войдете, да, подсоединитесь к нашему полю. И я хочу предложить вот вам суфийскую практику как на подготовленное мягкое тело и мягкое состояние, мягкое сознание. Закрепить суфийской практикой. Вот я собираюсь 9 числа вместе с вами, с теми, кому надо, кто захочет, поставить паруса. Потому что, еще раз, это очень интересный коридор. Закрытие жесткое, очень жесткий, да, то есть это Плутон с Марсом, тут мягкого не будет. Очень жесткое закрытие, но когда закрывается одна дверь, открывается другая, как всегда говорил наставник. И Плутон всегда открывает двери. Поэтому до 18 числа желательно, вот мы с вами 9 прокачаемся, а потом будем делать поддерживающие практики. Ну, ближе к коридору, я думаю, что мы еще встретимся, поговорим туда ближе уже о тех энергиях. Пока нам нужно проработать, да, полнолуние, не упустить. Соответственно, ответственное время, плотное, мощное, время обмана, иллюзий, закрытия, открытия, смерти и жизни, время выборов, время устойчивости. Одному сложно. Всегда со своими легче. Поэтому предлагаю правильно пройти этот период. Не ставить защит. Нет. Открывать, освобождаться от прошлого, открывать новые двери жизни. Вот вообще слово «защита» не должно маячить у нас. Сила, да, набор силы, да. Набор драйва, да. Ощущение жизни, да. Вот сюда должно быть направлено наше внимание. Повышение емкости. Ощущение групповой поддержки. Что чья-то энергия подпитывает тебя, но и твоя энергия, твои желания расправляет крылья кому-то рядом. Вот это должно быть у нас. И этот процесс сейчас будет идти у каждого вне зависимости от того, в какой стране вы находитесь. Да, это вот, видим, глобальные задачи. Эгрегоры, государств, людей. У кого-то пройдут чуть глубже, у кого-то чуть легче. Да? У каждого есть, помимо глобальных процессов, еще свои личные биоритмы и свои личные разборки, да, и с кармой, и с родом, и включения по определенным годам, и свои личные планеты. Но вот такой масштаб, его, конечно, надо выстоять. Его надо выстоять, потому что мощь. Потому что мощь – очень большая важность. Важно удержать парус, важно найти попутный ветер, важно удержать курс своей жизни, своей судьбы. Поэтому у нас два предложения. И у нас два предложения. Первое – это суфийские практики с моими психологическими дополнениями. Это зонтик. Это 5 упражнений как зарядка. Это суфийская, да, траектория, которая восстанавливает энергетику меридиан, соответственно, энергетику ваших тонких полей, да, плюс всевозможные психологические, простые, абсолютно простые рекомендации. Второе предложение – это провести с нами полнолуние в хорошей компании, в классное время, поработать без ума. Я так устала от этой болтологии со всех сторон.
практически ощутить себя, ощутить эту жизнь, да, плюс суфийские практики. И если вам хочется туда и туда, то, как всегда, мы идем вам навстречу. У нас к вам дополнительное, да, предложение третье для тех, кому нужен и курс, и кто хочет к нам. Конечно, мы вам дам дополнительную скидочку даем. Финансовый аспект никто никогда не отменял. Чтобы и вам было приятно, и нам было приятно, да, предложить вам этот подарок. Поэтому зонтик, встреча или комплект.